Купался бобер, купался слезой, ай-ли-ай-ля-ля, купался слезой. Он не купался, весь выморался, ай-ли-ай-ля-ля, весь выморался. Отряхивался, оглядывался, ай-ли-ай-ля-ля, оглядывался. Охотнички свищут, черного бобра ищут, ай-ли-ай-ля-ля, черного бобра ищут. Хотят бобра бить и хотят подстрелить, ай-ли-ай-ля-ля, хотят подстрелить. Здравствуйте, дорогие телезрители! Здравствуйте! Здравствуйте, любители гармонии и народного творчества! Мы продолжаем серию передач и встречи с народным коллективом «Субботея». Руководит этим коллективом Татьяна Горват и музыкальный руководитель и аккомпанирующий состава Алексей Чухлиев. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, у каждого коллектива есть какие-то истории в гастролях или там в каких-то концертах. У нас солистка одна, Елена Якимец, она взяла как-то сапоги на одну ногу. И они у нее были как-то вот так вот все. И пришлось ей вот так ноги ставить, чтобы заметно. Ну, она молодец, она без комплексов. Она говорит, а я выйду. Да выйду. Она так ноги поставила, и вроде как сапожки вместе все. Да, никто, конечно, ничего не догадался. Не догадался. Ну, вот так вот, встречаясь друг с другом, артисты всегда вот эти баечки рассказывают, да? Они где-то там... Была быль, да, а потом начинает обрастать Конечно, много смешных, интересных юморными, случаев. шуточными. Поем песню. Артист у нас где-то завис. Почему-то не вышел. И он ко второму куплету, как будто так и задумано, выходит. Эти кое-как сдержались, потом за сцены уже отпустили вожжи. Как давай Я ржать. уже подмигиваю другому солисту, выходи, ты сейчас будешь, а он должен выйти и танцевать. А он из-за сцены выходит и пошел ко второму куплету. Все как будто так и задумано. Ну, наверное, давайте послушаем песни в вашем исполнении, в исполнении вашего коллектива и оркестра. Давайте, тем более мы обещали, что мы вторую часть покажем еще этого концерта ансамбля «Субботея». Поэтому давайте посмотрим. Роняют журавли по белетам.
Сегодня мы смотрим песни с концерта, которые организовал Виталий Абрамович Вольфович. Он очень хотел записать программу с вашим участием. Как вы познакомились с Виталием Абрамовичем? Расскажите что-нибудь. Ну вот последний концерт, это действительно была его инициатива. Он всегда говорил: Татьяна, надо всегда оставлять после себя память. И поэтому он нам сказал, что вот с этого концерта он сделает нам фильм-концерт. Поэтому ведет все это дело к разработке. И у нас будет диск, который будет именно вот посвящен нашему ансамблю, потому что у нас в этом году юбилейная дата – 25 лет нашему коллективу. А когда у нас было 20 лет ансамблю «Субботея», когда я позвонила Виталию Абрамовичу, чтобы он приехал к нам в гости, как бы поздравить, он говорит: что ж я так просто приеду? Я приеду со съемочной группой. И он приехал, и весь концерт мы снимали тоже у нас в нашем Доме культуры. И мы также на природу выезжали, также снимали на природе все наши песни. И поэтому с этого концерта у нас тоже замечательный диск, который именно вот в программе «Искры камина» тоже показывали. Как мы с ним познакомились? А познакомились мы благодаря вашей жительнице Любовь Эйновна Барбышева. Это она нас познакомила с коллективом, за что мы ей всегда говорим огромную благодарность. Она нас свела с Виталием Абрамовичем. У них был свой концерт в УЖД, и мы участвовали в перерывах. Да, и там, да, он, видимо, оттуда нас и увидел, заметил. И с тех пор мы не расставались. Давайте Да. еще послушаем песни. Наши любимые песни. Загорай, моя лучина, точно юность загорай. Все, что было, напрочь плыло, догоняй, не догоняй. Из чего будущее снился, то по волокам, только мчатся мимо кони, по кисейным берегам, только мчатся мимо кони, по кисейным берегам. Где вы, кони, золотые упила? Где вы, кони воротные, где вас юга замела? Где я, кто я и откуда, там давно меня не ждут. И несут меня по краю, кони белые несут. И несут меня по краю, кони белые несут. Снег идет из ниоткуда, снег уходит никуда. Где вы, кони вороные, и куда моя судьба? То ли ворон с неба грянет, то ли в поле водят псы. Ходу, кони, кони, ходу, до неведомой звезды. Ходу, кони, кони, ходу, до неведомой звезды. Где вы, кони, золотые упила? Где вы, кони вороные, где вас юга замела? Где я, кто я и откуда, там давно меня не ждут. И несут меня по краю, кони белые несут. И несут меня по краю, кони белые несут. Загорай, моя лучина, точно юность загорай. Все, что было, напрочь сплыло, догоняй, не догоняй. Из чего будущее снился, то кабак, то волока, только мчатся мимо кони, по кисейным берегам. Только мчатся мимо кони, по кисейным берегам. Где вы, кони, золотые упила? Где вы, кони вороные, где вас юга замела? Где я, кто я и откуда, там давно меня не ждут. И несут меня по краю, кони белые несут.
Но вот ваше творчество отнимает очень много времени. Участники вашего коллектива, они, естественно, у них есть основная работа, у них есть дом. И так как вы живете в селе, есть, конечно, какое-то подсобное, домашнее хозяйство. Как хватает времени на все? У нас самодеятельность – это трехсменка, потому что на производстве, дома и еще и на самодеятельности. Поэтому я всегда не устаю благодарить всех своих участников. И хор наш тоже. И они у нас вот такие энтузиасты, что ходят и работают с нами, никто не ноет, и все довольны и рады. Ну, конечно, хозяйство имеется. Что же делать? Куда же деревня без этого? Для чего деревне иначе жить? Огороды. Лично я еще коров держу, несмотря на возраст. Хотя уже не так легко это держать. Все-таки это довольно затратное дело. Кто доит корову? У меня Наташа, Супруга? моя жена, да. Она сказала, ну, в общем, мы с ней договорились. Пока ты желание имеешь доить ее, будем держать. Как скажешь, не хочу. Все, закончили. А в свое время, когда мы уезжали, у нас все оставались на хозяйстве наши мужья, Да, вот которые мы, нас да. поддерживают, вторые половинки, без которых мы, сами понимаете, никак. Понятно, что у вас очень крепкий, сплоченный коллектив, дружный. И я, конечно, понимаю, что вы дальше собираетесь, планируете работать. Конечно. Есть что-то у вас в планах? Какие-то произведения вы хотите сделать? Куда-то вы хотите съездить, где-то выступить? Поделитесь. Ну, конечно, как каждый коллектив хочет съездить за границу. Вот это вот наша мечта. Пока еще не знаю, когда она у нас сбудется. Мы уже один раз сделали даже паспорта, так срок годности прошел этих паспортов, так никуда не съездили. Ну, глава вашего района очень внимателен к вам, будем надеяться, что поможет. Будем вам с этим. надеяться. Як на речку гусі гнала, спотикнулась та й упала. Зате мене мати била, щоб я хлопців не любила. А я хлопців не любила. Тільки Петру да Данилу, тільки Грицу да Івана, кучерявого Романа. Гай, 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 зелененький, за що тебе полюбила, що ти молоденький. Очери висока, чорні брови косака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, за казака горлиця, а казак як орел, як кабан, так і вмер. Ой, мати моя, а я донька твоя, тоді була мене вчити, як маленька була, а тепер я велика, мене треба чоловіка, не старого, не малого, середнього молодого. Гай, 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 зелененький, за тебе полюбила, що ти молоденький, очери висока, чорні брови косака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, за казака горлиця, а казак як орел, як побач, так і вмер. Коли я вам наскучила, так дайте за кучера, коли ж я вас допекла, так дайте за Петра, щоб горілки не пів, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, а то мене слухав. Гай, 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 зелененький, за тебе полюбила, щоб ти молоденький, очери висока, чорні брови косака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, за казака горлиця, а казак як орел, як побач, так і вмер. От чого ж не сплясать, от чого ж не топнуть, неужели підо мною половиці лопнуть, і гулять буду, і співать буду, з молодим козаком танцювать буду. Гай, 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 зелененький, за тебе полюбила, що ти молоденький, очери висока, чорні брови козака, за те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, за казака горлиця, а казак як орел, як
побачить, так і вмер. А вот во время концерта вот этого, где вы выступали в начале мая, вы постоянно меняли костюмы. То есть их очень много, они разнообразные, очень красивые. Причем это видно, что это ручная, видимо, скорее всего, работа. Как они вам достаются? Где вы берете костюмы? Ну, понятно, администрация помогает финансово. Деньги выделяет обязательно. А вы? А мы костюмы заказываем. Вот уже все костюмы сшиты нашим модельером, стилистом, как я говорю, Светлана Надуда, которая живет в Челябинске, но родилась и выросла. Она также на Новом Урале и когда-то тоже пела в нашем ансамбле. В первом И составе она В первом пела. составе она тоже у нас пела, и поэтому она нам близка, и мы ей близки, все мерки у нее уже есть. Она все знает, она нам подбирает эти костюмы. Алексей Иванович, вот я видел в концерте, у вас инструмент, на котором вы играете, он достаточно дорогой, серьезный инструмент. Ну и второй тоже баян, тоже Ясная Поляна, он тоже как бы не из простых Это все районов. наш район. Они, конечно, много отрывают от других каких-то, наверное, программ, но и любят они все-таки нашу культуру. Не пожалели хорошие большие деньги. В то время это было 8 миллионов. Ну, это был 94-й год. Ну, 8 я миллионов, хорошо помню, один мужчина у нас за 8 миллионов «Жигули» как раз в этот день пригнал. И, в общем, не пожалели, наверное, я думаю, и мы доказали, что не зря, наверное, он нам достался. Вот наша жизнь творческая, бесконечные гастроли. Наверное, то, что мы сейчас о Новом Урале знает вся Россия. Ну, там, наверное, не зря вложили деньги. Коллектив известный, Я очень думаю, такой любимый. коллектив, Ну как и Субатея. звучание другое, когда появился Юпитер. Вы же сами понимаете, какое Конечно. звучание. Зритель вас любит. Вы это почувствовали на прошедшем концерте, правда? И мы с удовольствием предлагаем телевизионному зрителю посмотреть несколько номеров. Из-под леса дождь, хмары набегают, а под горой станицей там большой туман. А у казака сердце, скажем, замирает, а у казака сердце-то чувствует обман. Но пой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Ай, завлекала Маша, речи говорила про ночку в лесочку и про любовь слова. А у казака сердце, скажем, зазнобила, забыла все на свете, шальная голова. Но пой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Ай, на зеленой травке, на желтеньком песочке до самого рассвета гуляли мы с тобой. Сияли звезды ярко во мраке синей ночи и, скажем, любовались приятной луной. Но пой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Листва на землю пала, задула, закружила, и улетели птички, и стало холодать. Когда ты мне сказала с коварной улыбкой, прощай, казак, с тобою нам больше не гулять. Но пой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой. Прощай, мы скажем, Маша, меня ты погубила, разбила мое сердце, заставила страдать. Тебе же посмеяться охота видно было, так нечего было мучить и нечего завлекать. Но пой, девка, стой, не балуй мой конь гнедой, полюбила казака в лесе за рекой. Плечом поведу и глазами подмигну, покачаю головой, он навеки мой.
мой. Кстати, нашу программу смотрит Казахстан, и там тоже есть любители нашего народного творчества. Вы можете передать, пользуясь случаем, привет своим друзьям. С удовольствием передаем привет всем, кто нас видел, всем, кто нас знает. Приглашайте еще. Нам очень нравится к вам ездить, потому что вы очень доброжелательный, очень гостеприимный народ. Спасибо вам. Я за тоже это. передам привет, потому что это мои земляки. Земляки, большой привет вам. Всем привет, кто нас знает. Мы продолжим встречу с ансамблем Субботея в следующих передачах. А вы продолжайте писать. Мы будем ждать ваших писем. Адрес очень простой. Город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». И будет вам песенное счастье.